Шерсть барханного кота заслуживает отдельного разговора. Она не просто красива своим песочным окрасом. Это настоящий термостат, поддерживающий оптимальную температуру тела в экстремальных условиях. Днем густой мех защищает от палящего солнца, а ночью сохраняет драгоценное тепло. Окрас шерсти – это еще и идеальный камуфляж, делающий кота практически невидимым на фоне песка. Жизнь барханного кота – это история о том, как выжить там, где, казалось бы, выжить невозможно. Эти удивительные создания ведут преимущественно ночной образ жизни, что само по себе является важной адаптацией. Днем, когда солнце превращает пустыню в раскаленную сковороду, они укрываются в прохладных норах. А с наступлением темноты начинается